Всего тижня ми аналізуємо головні події цього літа. Одна з таких це лихоманка Ебола, яка набула світового масштабу. Декілька африканських країн вже запровадили надзвичайні заходи через смертоносну недугу. Летальні випадки зафіксували і у західній Європі. А от чи загрожує вірус Ебола Україні? Ми поцікавилися у головного інфекціоніста Міністерства охорони здоров'я Ольги Голубовської. Пані Олі, добрий ранок. Отож, от, чи загрожує вірус Ебола Україні. Ну, вы, наверное, знаете, что 8 августа Всемирная организация здравоохранения признала тот факт, что этот вирус имеет потенциальное между... значение для международного распространения. И это является достаточно опасным событием в области общественного здравоохранения. Естественно, что мы сейчас с вами все часто ездим, более трех миллиардов поездок в год, поэтому когда возникает такая необычная ситуация в любом регионе мира, она может потенциально передаться в любую другую страну мира. А учитывая тот факт, что этот вирус обладает беспрецедентным таким свойством распространяться контактным путем, то естественно, что э, опасаются как бы локальных вспышек и передачи в той или иной стране. Ну, если говорить о конкретно, вот какие зоны риска, какие направления, через э, какие які каналы может Украина от, отримати небезпечний вирус инкубационный период этого заболевания достаточно длительный, то есть период от момента заражения до появления первых клинических симптомов, 21 день. Поэтому если человек бывает в очагах этой инфекционного этого заболевания или гипотетически может находиться в каких-то транзитных коридорах, где будет больной находящийся, вернее будущий больной в так называемом инкубационном периоде, то естественно он может стать инфицироваться и распространить этот вирус в том пункте, куда он прибывает, то есть в любую другую страну мира. Поэтому Всемирная организация здравоохранения объявляет так называемую готовность. Потому что сегодняшняя вспышка Эбола показала свою необычность по ряду симптомов. Уже, вы знаете, распространяются на соседние регионы, уже пять стран и больше. Паніру в західних змі з'явилася інформація, що, начебто, є вже уже проти ядер проти віруса, чи є воно в Україні, чи можемо ми його застосовувати, чи взагалі воно є. Вы знаете, проблема таких инфекционных заболеваний, которые распространены на африканском континенте, да, заключается в том, что любое, любая разработка новых лекарственных средств требует огромного финансирования. И фармакологические компании очень не заинтересованы вкладывать большие деньги в разработки, которые потом негде будет реализовать. Но тем не менее, учитывая, что помимо лихорадки Эбола еще существует ряд очень опасных болезней, например, лихорадка Марбург, Ла, тоже очень смертельных. И поэтому в этом направлении шли уже несколько лет разработки лекарственных средств, но на сегодняшний день они все находятся на экспериментальной стадии. В популяции людей они еще не применялись, но учитывая то, что такое количество больных, и, кстати, я хочу сказать, первыми, кто страдает и в группах риска, это медицинские работники. Они показывают очень большой процент летальности. 250 человек на сегодняшний день заболело, больше 140 уже погибло. Медицинские Работані високо кваліфіцированих, і це визивається організації здравоохранения, учитывая такую нестандартную ситуацию, было таку нестандартну ситуацію, прийнято что можно применять эти препараты для возможного спасения больных. Ну що ж, спасибованку. Дякую вам і нагадаю про те, чи загрожує вірус ебола в Україні. Ми спілкувалися з головним інфекціоністом Міністерства охорони здоров'я Ольгою Голубовською. Це була країна онлайн, країна, такої, яка вона є до наступного. на включень.